Одновременно с этим истерию из-за российских мигов, которые якобы нарушили воздушное пространство Эстонии, продолжают раздувать Таллин. Как утверждает Телеграф со ссылкой на министра обороны страны, Эстония готова разместить у себя истребители пятого поколения британских ВВС F-35А, которые являются носителями ядерного оружия. Даже русофобское здание признает, что это будет выглядеть скорее как провокация, нежели как средство защиты. Ведь если русские действительно нападут, именно эти самолеты они уничтожат первым делом. Звідки така впевненість? А може, еті самольоти самоліти вас унічтожать первим ділом? Звісно, що слабка реакція НАТО дає можливість Кремлю підвищувати градус ескалації, але надія є, що це зміниться. Ось до прикладу, Швеція вже заявила, що буде збивати російські літаки, які порушать її кордони. Подібну заяву зробила і Польща. У меня к российскому правительству только одно предупреждение. Если еще одна ракета или самолет пересечет наше воздушное пространство без разрешения, сознательно или по ошибке, и будет сбит, а обломки упадут на территорию НАТО. Не приходите сюда жаловаться, вы предупреждены. Погодьтеся, друзі, зараз доволі дивно вимагати від наших європейських партнерів гарантій безпеки для України, коли вони самі себе захистити не можуть. А хто для нас є дійсно найефективнішим гарантом безпеки це сили оборони.